Здравствуйте, подписчики и гости моего канала. Сегодня хочу с вами поделиться со звуками природы. А именно это ручей. Ручей и пение птиц. Очень успокаивает нервную систему, снимает усталость, излечивает неврозные заболевания, панические атаки, вегетососудистая дистония, убирает страх, депрессию и очень хорошо действует на организм. Как слушать музыку? Просто садитесь, включаете музыку, расслабьтесь, желательно, чтобы в комнате никого не было. Закройте глаза, можете сосредоточиться посередине бровей и просто сидите. Сидите минут 20. Старайтесь расслабить тело. Так вы можете принимать на протяжении 10, 20, 30 дней. Ваше самочувствие очень хорошо улучшится. Итак, приступаем.
Ну вот, здесь и закончилась такая, можно сказать, природная мелодия. Ручей, птица. Если вам понравилось, поставьте пальчик вверх, подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии, поделитесь со своими друзьями, у кого тоже неврозное состояние, у кого тоже есть страхи. Также в социальных сетях можете поделиться. Благодарю всем за просмотр. Желаю всем здоровья, богатырского и огромного. А самое главное это, живите с верой в Бога, и Бог не оставит вас. Ну все, следите за моими следующими видео. Пока-пока.